после 3 раз эксплуатации чувствую, что лицо прям горит огнем, когда садишься за стол. Я говорю Алексей, что можно придумать, чтобы этого не было? Он говорит, давай мы сделаем стеклянную вставку. И вот поставили, штука вообще обалденная, ребят, всем советую. В проекте стекло было предусмотрено, мангал не дымил без него. И подумали, что портал большой получается, топка большая. По факту мы видим, что стеклом мы расширяем пространство, и видно с любой точки, и как камин она работает, и как мангал, и все здесь готовится, и в то же время отсекает при приготовлении полностью вот этот жар.